الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. If we want to clean our heart or purify our nafs, we have to make a lot of zikr. Because it has been mentioned in hadith, zikrullah shifa'ul qulub, that the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala is the cure of the diseases, spiritual diseases. But we don't know how to make zikr. So our mashayikh, they told, first we should make zikr on our latifah qalb. Latifah qalb is on the left side under the breast. So we have to concentrate on this and feel that some nur is coming from Allah subhanahu wa ta'ala. It's entering in our heart, and our heart is saying Allah, Allah, Allah. We don't have to say with our tongue. No, we have just to listen. So when we listen, we will be very relaxed. In the beginning, you will not listen this voice. But if you will spend time every day, with the passage of time, Allah subhanahu wa ta'ala will give you the feeling, and you will feel that some voice of Allah, Allah is coming from my heart. This is called latifah qalb, and it makes zikr. Для того, чтобы очистить свой нафс и свое сердце, человек должен делать очень много зикра Аллаха Субхану ва Тааля. Но каким образом это делать, человек сам не знает. Поэтому наши машейхи обучили нас этому методу. Они показали, что с левой стороны под груди находится первый латаиф, который называется кальб. И человек должен уделить время, сесть, уединиться, сосредоточиться на этом латаифе и сделать ният, что нур Аллаха Тааля идет в этот латаиф, латаиф очищается, и изнутри начинает сердце говорить Аллах, Аллах. Это упражнение слушательное, то есть достаточно просто сесть и начать слушать этот зикр. Не надо ничего самому делать. Вначале бывает так, что человек ничего не слышит, и никакого голоса оттуда, зикр Аллах, Аллах, он не слышит. Но если человек будет уделять этому внимание и делать это каждый день с постоянством, через какое-то время Аллах Субхану ва Тааля откроет для него этот зикр, и иншаллах он начнет его слышать. Many people, they make bath, but they don't do daily amal every day. They don't do it. So they are not able to get the results. If you go to the doctor and tell him that I have headache, so he gives you medicine, and you keep the medicine in your pocket, will your headache go away? No. Why? Because you have not used the medicine. Similarly, if the Shaykh tells you that you have to do 5 amal every day, and you just listen it and remember it, but don't practice it, so you will not get the effect. This is the basic reason so many people, they make bath and so many years they pass, but they are unable to move on the path of spiritual life. Те люди, которые делали баят шейху и не выполняют то, что шейх им проинструктировал, то есть не сидят, не делают то, что их проинформировали каждый день, они не получают никакой пользы. Например, если человек пойдет к доктору, к врачу, и врач ему пропишет какие-то лекарства, и он просто будет держать эти лекарства у себя в кармане и не принимать, разве он получит какую-то пользу или выздоровление? Однозначно ответ нет. Соответственным образом, люди, которые вступили на путь сулюка и получили задание от шейха, 5 амалий, которые мы знаем, которые мы должны делать каждый день, и не будут их выполнять, проходят годы, и человек не продвигается по этому пути. И причиной этому является только лишь
его собственная беда. То есть то, что он сам не выполняет то, что ему велено. So many brothers, they make dhikr, but they sit down in muraqabah for few minutes only. 5 minutes, 10 minutes. So 5 minutes, 10 minutes muraqabah every day cannot change the life of a person. Tell me, if there is a child who is in 2nd grade or 3rd grade and he studies every day 5 to 10 minutes, will he be able to clear the examination at the end of the year? Think about it. No. A child who studies 5 to 10 minutes every day cannot pass in the exam. So if he cannot pass in the exam of 3rd year, 3rd grade, so we have to pass the grade of Elias. So we need to put more time. So we should try to sit down in muraqabah at least for half an hour, 1 hour or more if we can. The more we will sit down, the more we will benefit. Представьте себе такую ситуацию, что каждый из нас сидит в муракаба 5-10 минут каждый день. Вопрос, является ли это достаточным? Однозначный ответ нет. И шейх приводит пример. Ребенок, который находится во 2-3 классе, если он будет уделять внимание своему домашнему заданию всего лишь 5 минут или 10 минут, разве сможет ли он сдать экзамен? Однозначный ответ нет. Таким образом, если ребенок не может пройти 2 или 3 класс, то как же тогда взрослый человек может достичь вилаят, пройти вилаят? Это очень высокая степень. Поэтому, как минимум, каждый из нас должен сидеть муракаба полчаса или час. Если кто может, пускай сидит больше. In Quran, Azim al-Shan, Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned, Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseera. For you who believe, you should remember Allah subhanahu wa ta'ala excessively. So it means that we should make zikr excessively. What do you mean by excessively? That even you are standing, you are sitting, or you are laying down, in every position of your life, you should remember Allah subhanahu wa ta'ala in your heart. We remember Allah subhanahu wa ta'ala just for a few minutes. So this is the second reason we are unable to get the result. Now, I will give an example. Suppose if you are sweating and you feel that there is a lot of bad smell of sweating from your body. So what do you need? You need to take a shower. But if you put some water in a jug and make your hand wet and then just touch your body and make your body wet, will the bad smell of sweating will go away? Although your whole body is wet, but the smell will not go. Smell will only go when you will sit down in the shower and lot of water will flow on your body. Then the bad smell will go. So similarly, we sit down few minutes, we say we are doing muraqabah, but we are not making zikr kaseer. That's why our spiritual diseases, they are not cured. So we have to make more and more zikr. If some person cannot sit down and make long muraqabah, okay, he should be busy in his work, but at the same time, he should be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala from his heart. Now when we are driving, we can make the zikr of Allah subhanahu wa ta'ala by our tongue, by our heart, no problem. Our hands are busy, our eyes are busy, but our heart is not busy. There are so many people, they switch on songs. They listen to music when they are driving. If they listen to music, we should listen to the music of the heart. Allah, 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 Allah. And we can also drive. So we should try to get the opportunities to make more and more zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. In this way, the diseases of the heart will be cured. Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит, что каждый человек должен совершать кафратун зикр. Очень много совершать зикр Аллаха Субхану ва Тааля. Но, к сожалению, в нашей жизни мы этот приказ не выполняем. Допустим, шейх приводит такой пример. Если человек испытывает запах от того, что он вспотел, и если ему нужно этот запах убрать,
то он, если просто смочит свои руки и протерет свое тело, разве запах пота уйдет из его тела? Однозначный ответ нет. Таким образом, если человек не будет достаточно, то есть ему нужно искупаться, если человек не будет достаточно много делать зикр Аллаха Субхану ва Тааля, то его духовные болезни, которые находятся внутри его сердца, они никогда не излечатся. У нас бывает очень много свободного времени. Например, человек работает, и его руки заняты работой, но свое сердце он должен держать постоянно в поминании Аллаха Субхану ва Тааля. Или человек находится за рулем, когда он водит машину. Он может делать зикр языком, он также может свое сердце держать постоянно в внимании к Аллаху Субхану ва Тааля. Это как бы тоже условия, которые для нас ставят наши машейхи. We have 5 lataif in our chest. Qalb, Ruh, Sir, Khafi, Akhfa. And with every latifa, one spiritual disease is connected. If we will make more and more muraqabah on latifa qalb, our shahwat will be controlled. When it is uncontrolled, then a person he cannot control his gazes from ghair mahram. He always has the lust. Although he is married, still he will be interested in other women because he has uncontrolled shahwat in himself. That's why he cannot be happy at home and he cannot be happy in his heart. So we have to control it, and the only way to control it is to make muraqabah on latifa qalb. We have experienced thousands of young people, a girl involved with someone, a boy involved with some girl, and they say we cannot leave this sin. But we advise them to make muraqabah, and after making muraqabah on latifa qalb, they were able and successful to leave this sin. Alhamdulillah, we have witnessed with our own eyes thousands of people leaving the sin due to shahwat when they start making dhikr on latifa qalb. Шейх говорит, что каждый латаиф, который находится в нашем теле, он связан с определенной духовной болезнью. Например, латифа кальб, он связан с такой духовной болезнью, как шахват, бесконтрольное желание. Человек, который начнет делать зикр на латаиф кальб, его шахват становится под контролем, то есть он сможет контролировать свои желания. По какой причине мужчина или женщина не могут опустить глаза от гайр махрам? Потому что их шахват не под контролем. И шейх говорит, что мы имеем большой опыт, когда какие-то, или молодая женщина, или молодой мужчина, они увлечены друг другом. Но если они никак не могут избавиться от этого греха, но когда они приходят к нам, и мы им советуем начать делать зикр кальб, то с прошествием какого-то времени их шахват становится под контролем, и они смогут оставить этот грех. Именно по этой причине, по причине шахвата, мужчина, который женат на женщине, он бывает неудовлетворен, он постоянно ищет кого-то еще, и то же самое касается и женщин. Поэтому зикр кальб – это тот зикр, который ставит наш шахват под контроль. And with the second lesson, latifa ruh, anger is connected. So if we will do more and more muraqabah on latifa ruh, our anger will be controlled. So many people, they cannot control their anger. And that's why they have problem in their married life, problem in their business, problem with their family members, due to their anger, because they cannot control it. When they cannot control anger, they speak something bad. They abuse other people. And then afterward they are ashamed that why we became uncontrolled in the anger. So to control it, we have to make latifa, the lesson of latifa ruh on right side. Sit down in muraqabah, and then you will see that your anger, it will become controlled. Anger is good if it is in the circle of Sharia. When it is out of the boundary of Sharia, it is bad. So it will be controlled automatically. We have experienced thousands of people who had uncontrolled anger, and they did latifa ruh sabak, and they themselves verified
and their wives verified, their families verified that now he is a very good person with good morale, good manners, and he has a lot of forbearance, he has a lot of patience now. So Latifa Ruh, it is connected with the anger. Второй латаиф, который находится на противоположной стороне от кальба, называется латиф рух. Этот латаиф отвечает за гнев человека. Очень часто бывают такие случаи, когда человек гневается на свою семью, когда человек не может контролировать свой гнев, то есть он постоянно раздражителен, он несчастен ни в семье, ни в своем бизнесе. И причина этому является то, что он не может контролировать свой гнев. И шейх говорит, что мы имеем тысячи примеров, когда мы давали этот урок этим гневным людям, и они начинали делать зикр на латифа рух, то с прошедшей какого-то времени их гнев становился под контролем. То есть гнев сам по себе, он является положительным качеством, если он находится в рамках шариата. Но если он выходит за рамки шариата, то это качество, которым недоволен Аллах Субхану ва Тааля. Итак, если человек начнет делать зикр на латифа рух, то через какое-то время его семья будет сама свидетелем, что этот человек очень терпеливый, очень вежливый, так как его гнев становится подконтрольным. Then third lesson is Latifa Sir. It is on the left side, on the upper side of the breast. So this sabak is connected with miserness. Miserness means bukhl. A person who has lot of love for wealth and he is unable to spend it for the sake of deen, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So many people, they have big bank accounts, but they do not spend even on themselves, on their families, and they don't spend it in the path of Allah. They don't go for Hajj and for Umrah frequently, and don't spend it for the sake of deen. The reason is that they are money oriented. They have the love of wealth in their heart. So it is controlled through Latifa Sir. Third lesson. Make more and more zikr on Latifa Sir, and then you will get pleasure in giving zakat to the poor. You will enjoy in spending your money to the poor. You will enjoy in spending your money in the work of deen. You will be happy to spend for the sake of akhirah, because you will not be miser. So the third sabak is very important. Allah subhanahu wa ta'ala does not like those people who are bakhil, who are miser. Allah do not like those people. Третий урок – это латаиф сир. Этот латаиф находится на левой стороне, чуть-чуть правее и выше кальба. То есть этот латаиф отвечает за такое качество человека, как жадность. Иногда у человека бывает очень много денег, то есть большой банковский счет, но человек жаден, и он не только даже не расходует на свою семью, на самого себя, также он не тратит это деньги на пути Аллаха Субхану ва Тааля. Он не едет в хадж, не совершает умру. И причиной этого всего является жадность. Аллах Субхану ва Тааля не любит жадных людей. И если человек начнет делать зикр на латифа сир, то с прошедшим какого-то времени его жадность начнет меняться, и человек будет с легкостью тратить деньги на пути Аллаха. Он будет наслаждаться тем, что он будет давать закат. Он будет наслаждаться тем, что он будет давать садака бедным. То есть его жадность изменится, и он будет легко расходовать на пути Аллаха. Это очень важный урок. Then fourth lesson is Latifa Khafi. It is on the right side, on the upper side of the breast. Now this Latifa is connected with greediness and with jealousy. The both sicknesses are similar to each other. They have lot of similarities, greediness and jealousy. So that's why both are connected with this Latifa. Both are very big big sicknesses, illnesses. You know, the first
sin which was done on earth, it was due to jealousy. First sin which was committed on earth, it was due to jealousy. The Shaitan, he did not make sajda to Adam alayhi salatu wasalam. Why? Because he was jealous to him. So he disobeyed Allah subhanahu wa ta'ala. So first disobedience on the skies was done by Shaitan due to jealousy. And the first disobedience, first sin which was done on the earth, it was due to greed. And that was that there were two sons of Adam alayhi salam, Habil and Qabil. And one killed the other brother. So this was the second son, and it was due to greed. So the sin which was committed first on the skies was due to jealousy. And the first sin which was committed on the earth, it was due to greediness. So both are bad sicknesses. So we should try to get rid of it. So when we will make muraqabah on Latifa Khafi, both of these sicknesses will be cured. We will get rid of jealousy. The reason is that jealousy is such a big sickness that the person who is jealous, his good amal, they are automatically burned. Just like the fire burns a wood, similarly, al-hasadu ya'kulu al-hasanat kama ta'kulu an-nar al-hatab. Like the fire eats the wood, it burns the wood. Similarly, jealousy burns the good actions of the person. So what good actions we have done, they are ruined by being jealous with other people. So it is such a big sin, we should try to control it. Следующий грех, о чем говорит шейх, это хасад, зависть, и когда человек желает все только для самого себя. Первый грех, который был совершен на небесах, это шайтан не поклонился Адаму алейхиссалям. По причине чего? По причине зависти, потому что он завидовал Адаму алейхиссалям. И первый грех, который был совершен на земле, это были два брата, Хабиль и Кабиль. И один убил другого. По какой причине? Потому что он хотел эту женщину для себя. То есть это два очень больших греха, которые находятся в сердце человека. И для того, чтобы излечить эти грехи, человек должен много совершать зикр на латифа хафи. То есть этот латайф отвечает за жадность человека, за желание только для самого себя. И этот латайф отвечает за зависть человека. Если человек будет много практиковать зикр на эти латайфы, иншаллах, через какое-то время эти две болезни, душевные болезни, они уйдут из его сердца. Now, the fifth sickness is Ujab Takabbur. It is connected with Latifa Akhfa, and Latifa Akhfa is in the center of the chest, on the top of all Lataif, in the center. So Latifa Akhfa is connected with Ujab and Takabbur. Ujab means that a person, he feels that he is better than others and he shows off. This is called Ujab. And Takabbur, it is the same, that he feels that I am the best of all. This is such a big sickness that it has been mentioned in the Quran, in Hadith, that Rasulullah said, La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mishqala zarratin min kibr. That the person who will have a particle of kibr in his heart, he will not be able to enter into the Jannah. A small particle of kibr, Allahu Akbar, such a small particle will deprive him from the paradise. It is such a big sin. So, we should try to be a humble person. Inna Allah la yuhibbul mutakabbirin. Allah subhanahu wa ta'ala does not like those people who make takabbur. And the person who is mutakabbir, then Allah subhanahu wa ta'ala tempts his heart. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قَلْبِ كُلِّ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ. And this
Sickness is cured through zikr, making zikr on Latifa Akhfa. Fifth lesson. Следующий грех сердца, о котором говорит шейх, это латифа ахфа, которая связана уджуб, кибур, такаббур. То есть 3 больших греха. Уджуб — это когда человек любуется самим собой. То есть он наслаждается своим собственным нафсом, своими поступками. Кибур — это когда человек внутри себя считает, что он лучше, чем все остальные люди. И такаббур — это когда человек действует на основании своего кибура. То есть этот латаиф, латифа ахфа, он связан с этими 3 духовными болезнями. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в одном хадисе сказал, что человек не зайдет в джаннат, не зайдет в рай, у которого в сердце есть маленькая частичка гордости. Представьте себе, что лишь маленькая частичка гордости в сердце человека будет являться преградой для того, чтобы этот человек зашел в джаннат. Поэтому человек, который будет практиковать зикр на латифа ахфа, много делать зикр Аллаха субхану ва тааля, иншаллах, через какое-то время его кибр, его уджуб, его такаббур уйдут из его сердца. So by making zikr on these 5 lataif, we get rid of 5 chronic diseases. We get rid of shahwa, we get rid of ghadab, we get rid of bukhl, we get rid of hasad and hirs, and we get rid of takabbur and ujub. So all these chronic diseases, they are cured, and a person who makes zikr on these 5 lataif, he becomes a good person. He has good manners, he is sympathetic person to others. So people, they like him. So if actually we make more zikr on our lataif, we will be a good person of the family, a good person in the community. People will love us because we will have good habits in ourselves. Then the 6th lesson is latifa nafs. It is in the forehead, where we make sajda. So we have to sit down and make zikr on this place. Normally, people do not feel some movement in this, but they can feel the effect of the zikr. When we make zikr on latifa nafs, then normally a person, he feels that his lust has decreased. He feels his takabbur has decreased. He feels there is no riya, show off in him. So latifa nafs, it becomes latifa nafs mutma'inna. And then a person, he can act upon the sharia easily. There is no hindrance from the nafs. So this is important. Lesson number 6. Итак, если мы будем делать зикр на все 5 латаифов, то с прошедшим, через какое-то время мы избавимся от шахвата, мы избавимся от гнева, от запрещенного гнева, мы избавимся от жадности, у нас пропадет хасад, зависть, и также любовь к самому себе, кибр и такаббур. Соответственно, эти 5 латаифов отвечают за качество человека. И через какое-то время люди начнут любить нас, то есть человек станет хорошим членом своей семьи, человек станет хорошим членом общества, то есть люди будут тянуться к нему, так как в нем будут положительные качества. Следующий урок — это латифа нафс, 6-й урок. Он находится в месте, где находится наш лоб. То есть то место, когда мы делаем саджда, то, что мы соприкасаем с землей. Этот латаиф отвечает за нафс человека. И человек, который будет делать зикр на этот латаиф, может быть, он не увидит там каких-то вибраций, но он будет видеть эффект от этого зикра. И этот эффект будет проявляться в том, что человек, его шахват уйдет, его нафс не будет сопротивляться тому, что человек будет поступать в соответствии с шариатом. То есть шариат для него станет легким, и его нафс постепенно превратится в нафс мутмаинна. То есть его нафс будет желать шариат, желать действовать на основании шариата. And the 7th lesson is latifa qalbiya, in the center of the head. And it is connected with the whole body. Qalb means the body of the person. So the whole body makes zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. So if we sit down in muraqabah and latifa qalbiya, then we feel that the
different parts of the body, they start making zikr. Subhanallah, how beautiful it is that our body makes zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. Our eyes make zikr, our ears make zikr, our hands, our heart, every tissue of the body makes zikr of Allah subhanahu wa ta'ala on Latifa Qalbiya. That's why its name is Sultan al-Azkar. That it is Sultan of all the Azkar. Следующий урок – это латифа кальбия, которая находится наверху головы, где макушка. Когда человек начинает делать зикр на этот латаиф, это очень удивительный латаиф, то он начинает чувствовать, как все его тело начинает зикр делать. Его глаза начинают делать зикр, его уши, части его тела, руки, ноги. То есть он начинает слышать зикр внутри своего тела. Это очень удивительное состояние. Поэтому машейхи назвали этот латаиф Султануль Аскар, то есть хозяин, главный над всем зикром. То есть, когда человек начинает практиковать зикр именно на этот латаиф, то он начинает слышать, что зикр начинает исходить из каждой части его тела. In making zikr of these 7 lataif, a person is disconnected from the outer things and he feels interested in his lataif. So all the time he is making zikr and he is enjoying. He loves to sit down and make zikr of Allah subhanahu wa ta'ala. We have found people who sit down in muraqabah for hours and hours, 5 hours, 6 hours, 7 hours. Even some people, they can make muraqabah up to 9 hours a day because they enjoy their zikr. So that's why they love to sit down and make zikr. Then there is 8th lesson. It is called Tahleel-e-Khafi. Tahleel-e-Khafi means that in this lesson, a Salik, he makes zikr of La ilaha illallah, but in imagination, not with tongue. And he keeps the breath, he holds the breath, and in one breath he says La ilaha illallah 21 times at least. He can say even more, but 21 times at least he has to say. So this zikr was taught by Hazrat Khidr alayhi salatu wasalam to a Naqshbandi Shaykh Khaja Abdul Khaliq Rijdawani rahmatullah alayh. Rijdawan is a city near Bukhara, 18 kilometers from Bukhara. So Khaja Abdul Khaliq Rijdawani rahmatullah alayh, he was from the family of Hazrat Imam Malik rahmatullah alayh. And he was a big Shaykh. So Hazrat Khidr Islam, he taught him to do this zikr. So then he started doing this zikr. In this zikr, whatever the effect of other people you have in your mind and heart, it is washed away. This zikr of La ilaha illallah is just you vacuum your carpet, so every single particle is taken away. If you clean the carpet with the brush, you can clean big things, but not the small particles. But vacuum is, subhanallah, such a machine that it takes out even small particles from the pocket. So similarly, by making zikr on the lataif, we can get disconnected from so many things. But when we make the zikr of La ilaha illallah, we are disconnected from everyone, and we are only connected with Allah subhanahu wa ta'ala. And this is required. وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. It's a verse of Quran. Allah subhanahu wa ta'ala is telling us, وَذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ, you should make the zikr of the name of Allah. وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. And then you should be connected towards Allah subhanahu wa ta'ala. So we should get disconnected from the creation, and we should be connected with Allah subhanahu wa ta'ala. So this we can achieve by making zikr on the 8th lesson, which is called Tahleel-e-Khafi.
Урок номер 8. Это урок называется Тахлиль Хафи. Человек набирает дыхание и внутри себя, не вслух, не в голос, начинает говорить «Ля иляха илlallah», и в одно дыхание он произносит как минимум 21 раз. Этот зикр, это очень важный зикр, очень важный урок, и этому зикру Хазрат Хизр алейхиссалям обучил одного из великих накшбандийских шейхов, Хазрат Абдул-Халик Гудждавани рахматуллах алейхи. И Хазрат Абдул-Халик Гудждавани рахматуллах алейхи, он был из потомства имама Малика рахматуллах алейхи. То есть этот зикр шейх сравнивает со следующим примером. Например, на ковре существует какая-то большая грязь, большие кусочки грязи, и мы оттираем его щеткой. Но полностью очистить ковер от пыли мы этого делать не можем. Для того, чтобы вычистить полностью ковер, мы используем пылесос, вакуумный пылесос, который всасывает абсолютно все, что осталось на этом ковре. Таким же образом, через зикр Аллах, Аллах, мы очищаем все наши латаифы до определенной степени. Но некоторые маленькие частички грязи еще остаются внутри нас. Поэтому мы используем этот 8-й урок, зикр ля иляха илlallah, для того, чтобы полностью очистить наше сердце. И Аллах Субхану ва Тааля говорит в Коране: «Вазкур исма роббика, ва табатталь илейхи табтиля». И поминай имя Господа твоего и старайся достичь состояния, которое называется табатталь. Табатталь — это состояние, когда человек отвлечен абсолютно от всего, и его внимание, сердце находится только у Аллаха Субхану ва Тааля. То есть цель этого зикра, чтобы сердце человека полностью отключилось от махлюка и полностью подключилось к халику, то есть к Аллаху Субхану ва Тааля. And the 8th lesson is the zikr of La ilaha illallah, which is called Tahleel Lisani. The 8th lesson is the only lesson in our silsila which we do with our tongue. Otherwise, all of the other lessons, they are done by heart. They are done secretly by khafidari. But the 9th lesson, which is Tahleel Lisani, it means we have to say with our tongue, La ilaha illallah. So there is a special way. While we are saying La ilaha, we should feel there is nothing. No one except even myself, I am not here. And when we say illallah, it means that only Allah is there. But we have to say with our tongue, La ilaha illallah, La ilaha illallah. And at least we should say 1100 times, 3000 times, 5000 times. There are people, they make lot of zikr of La ilaha illallah every single day. Some people, they make 10,000 La ilaha illallah. Some people, they make 15,000. And still there are some people who make 40,000 La ilaha illallah every day. And they write me the letters, send me the message that we make 40,000 La ilaha illallah zikr every day. So 5 fingers are not equal. Similarly, all of the human beings are not like us, that we are lazy. So everyone is not lazy. There are people who make zikr and they find time. So they can remember Allah subhanahu wa ta'ala 40,000 in one day. So it means in their life, they say La ilaha illallah hundreds and thousands of times. So can you imagine a person who said La ilaha illallah hundreds and thousands of times in his life, so at the time of his death will he be able to forget kalima? Or he can forget it if he has said it 100,000 times in his life. So we should try to say more and more La ilaha illallah when we are on the 9th lesson. It increases the love of Allah subhanahu wa ta'ala in our heart, and it cleans the heart from all the effects of the sins. This is called Tahleel Lisani. Следующий 9-й урок Тахлиль Лисани. Это единственный урок в нашем сильсиля, когда человек делает зикр джахри, то есть делает зикр громким голосом. И шейх приводит пример, что как мы должны делать этот зикр. Когда мы говорим ля иляха, мы отрицаем полностью, абсолютно все, даже самого себя. Илля мы делаем подтверждение, что только Аллах Субхану ва Тааля существует. И шейх говорит, что в его
опыте существуют люди, которые, как минимум, мы должны делать этот зикр 3000 раз в день или 5000 раз в день. Но, альхамдулилля, в этом мире существуют такие люди, которые делают этот зикр 15 тысяч раз в день, 25 тысяч раз в день, а то и 40 тысяч раз в день. То представляете, если человек каждый день 40 тысяч раз производит ля иляха илlallah своим языком, разве сможет он в момент смерти, когда он будет умирать, забыть это калима? Такого просто невозможно. Потому что за свою жизнь этот человек сказал ля иляха илlallah сотни тысяч раз. Сотни тысяч раз. И шейх говорит, что люди разные, как наши 5 пальцев, и мы все не похожи друг на друга. Есть люди не такие ленивые, как мы с вами, которые трудятся и каждый день делают зикр ля иляха илlallah 40 тысяч раз. Представляете, до какой чистоты может достичь их сердце, когда человек будет столько поминать Аллаха Субхану ва Тааля. Now the 10th lesson is Muraqabah Ahadiyyat. In this Muraqabah, we have to be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala, and we have to make intention that Nur is coming from Allah subhanahu wa ta'ala, who has all the good qualities, and He is above all the bad qualities. And this Nur is coming in my heart. So then we don't have to make zikr of Allah, Allah, Allah. In the 10th lesson, we should just try to receive the Nur and Faiz in our heart. So this is the lesson of fikr, not the lesson of zikr. Zikr is to remember Allah subhanahu wa ta'ala and say Allah, Allah, Allah. But fikr is that we should be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. The ulama, they have written that fikr is better than zikr. And they gave the proof that in Quran Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. So Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned zikr first, and then He has mentioned the fikr afterwards. Similarly, in our silsila, the lesson of zikr are 8 lesson, 9 lesson in the beginning, and then fikr, lesson of fikr is then afterwards. They start from 10 and they go up to 35. All of these are the lesson of fikr. So we should just make intention and we should receive the faiz of Allah subhanahu wa ta'ala in our heart. Innamal a'mal bin niyat. Subhanallah, we make niyat and we start getting faiz from Allah subhanahu wa ta'ala. Just by making niyat. It's so strange. And this is called latifa, this is called the lesson of fina. That in this lesson, you get so much faiz from Allah subhanahu wa ta'ala that you are absorbed in the zikr. Even you forget yourself. Just Allah, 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 Allah. This becomes the feeling of a person. He even forgets his name. He forgets himself. And all the time he is attentive towards Allah, Allah, Allah. So this is called the sabak of fina fillah. That a person, he became so absorbed in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala, he forgot everyone except Allah subhanahu wa ta'ala. इश्क की आतिश का जब शोला उठा, माँ सिवा माशूक सब कुछ जल गया. इश्क की आतिश का जब शोला उठा, माँ सिवा माशूक सब कुछ जल गया. तेगला से कत्ल गैर हक हुआ, देखिए फिर बाद इसके क्या बचा. फिर बचा अल्लाह बाकी सब फिना, मरहबा ए इश्क तुझको मरहबा. That due to the love, when the fire of love burns in the heart of a person, then everything burns except Allah subhanahu wa ta'ala. And when he says La ilaha illallah, then he cuts the connection of everyone except he is connected with Allah subhanahu wa ta'ala. And because this he does due to the love of Allah subhanahu wa ta'ala, so that's why the love of Allah subhanahu wa ta'ala basically disconnects a person from the creation and connects him to the creator, Allah subhanahu wa ta'ala.
Следующий урок, это урок номер 10. Называется Муракаба Ахдия. Человек просто делает намерение, что нур от Аллаха Субхану ва Тааля, который чист от всех недостатков и который обладает прекрасными качествами, поступает в его латаиф кальб. То есть это уже не урок зикра, это урок фикра. Здесь нужно просто сделать ният. Это удивительная вещь, что просто человек делает ният, и он начинает ощущать, как нур Аллаха Субхану ва Тааля наполняет его сердце. Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит: «Алладина ядзкуруна Аллаха кияман ва куудан ва аля джунубихим». Те, которые помнят Аллаха стоя, сидя или лежа на своих боках. Затем Аллах говорит: «Ва ятафаккаруна фи халки самавати валь ард». И потом они размышляют над сотворением небес и земли. То есть сначала наши машейхи установили зикр, и после зикра Аллах Субхану ва Тааля упомянул фикр. С 10 урока по 35 урок это все уроки фикра. То есть здесь уже зикр не происходит. Также Муракаба Ахдият – это такой урок, когда человек достигает фана в своем сердце. Состояние, когда он настолько глубоко погружается в зикр Аллаха Субхану ва Тааля, что он забывает самого себя. Он забывает, как его зовут. Он забывает абсолютно все на свете. И его сердце только лишь поминает Аллаха Субхану ва Тааля. Там не остается абсолютно ничего. Представьте, какое это чувство. И человек, который достигнет этого чувства, это человек по-настоящему счастливый человек. И также шейх прочитал одну поэму, смысл которой говорится, что когда человек начинает делать зикр Аллаха Субхану ва Тааля, то любовь от Аллаха Тааля настолько наполняет его сердце изнутри, что эта любовь сжигает абсолютно все, что находится в его сердце, кроме его возлюбленного, кроме Аллаха Тааля. Till this 10th lesson, a Salik, he feels that his heart is filled with the love of Allah subhanahu wa ta'ala. Then there are some other asbaq, which are called muraqabat, masharebat. So then again we have to make zikr on our lataif. But now this zikr is different, because in the beginning we made zikr on our heart, when our heart was filled with the love of the creation, our heart was filled with shahwa, our heart was filled with the love of dunya. So that zikr was different. Now again when we will make zikr on latifa qalb, now the qalb, it is clean, it is filled with the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So the effect of this 11th lesson is different. In this, we feel that, oh Allah, whatever faiz you gave from the heart of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to the heart of Adam alayhi salatu wasalam, please send the same faiz of the Jalliyat-e Af'aliya to my heart. So in this lesson, you get the faiz of the Jalliyat-e Af'aliya. The Jalliyat-e Af'aliya means that you can physically feel that this whole universe is running with the order of Allah subhanahu wa ta'ala. And it is reality. That apparently we are doing different things, but actually it is all the will of Allah subhanahu wa ta'ala. One villager, he went to the city, and then he saw that there was a tap, and some water was coming out of the tap. He never saw it. He used to get water from the well. So he was very surprised. Oh, a tap fixed on the wall and water is coming. So he bought the tap and he brought it to home and told his wife, we don't need well now. Why? He said, I have brought something, we will fix it on the wall and water will come out of it. So he fixed it on the wall, and when opened, no water was there. So then he said, why? The water was coming in the city and the water is not coming in my house. Then he was told that it was not tap. Behind the tap there was pipeline. And this pipeline was connected to a pump, to a overhead tank. And water was coming from that overhead tank, and we could feel that it is coming from the tap. So similarly in this world we can feel that people are doing different things.
But basically, all of them, they are controlled by Allah subhanahu wa ta'ala. So basically, Allah subhanahu wa ta'ala is running the show. So when we make this lesson, then we get more belief on Allah subhanahu wa ta'ala. And we feel that Allah subhanahu wa ta'ala is doing everything. So then we make more dua to Allah. And we don't fight with the people, and we don't quarrel with the people. We don't make problem with the people. We become attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. So this lesson is a very important lesson of our silsila. If you do this lesson, итак, следующий урок, 11-й урок, таджаляти аф'аля. Ният, который должен делать человек, это я Аллах, тот нур, который ты послал из латифа кальб, Адама алейхиссалям. Этот же нур через силсиля пошли в мой латай. Латифа кальб, то есть наполни мое сердце нуром таджаляти аф'аля. Нормально, обычно каждый человек видит, что этот мир, люди совершают какие-то поступки. Но в реальности мы знаем, что всем абсолютно управляет Аллах Субхану ва Тааля. И чтобы это изнутри ощутить и получить настоящий якин, что Аллах Субхану ва Тааля является фа'иль хакики, то есть Он управляет всем этим миром, человек должен наполнить свое сердце этим нуром. Тогда он увидит реальность, что всем абсолютно управляет Аллах Тааля. И шейх приводит очень интересный пример. Был один деревенский парень, который пришел в город и увидел кран. И увидел, что если люди открывают кран, то оттуда начинает течь вода. Он очень обрадовался, купил такой кран, пришел домой, установил его, закрутил в стену и говорит своей жене: нам больше колодец не нужен, теперь у нас вода будет постоянно. Но когда он открыл кран, оттуда, соответственно, ничего не полилось. Тогда он удивился, почему из того крана идет вода, а с этого крана с моего не идет вода. И люди ему объяснили, что, знаешь, за этим краном существует труба, которая подключена к насосу, которая качает воду из колодца, и таким образом вода поступает в этот кран. То есть, получается так, что внешне мы видим, что люди производят какие-то действия, то есть, какие-то движения происходят, но в реальности всем этим миром управляет Аллах Субхану ва Тааля. Для того, чтобы получить якин, что на самом деле всем управляет Аллах Тааля, человек должен делать именно 11-й урок, чтобы получить этот нур таджаляти аф'аля. Тогда он изнутри будет видеть, что Аллах Субхану ва Тааля является фа'иль хакики. Apparently we see that when we eat food, then we do not feel hungry. But it is Allah subhanahu wa ta'ala who is putting this effect in the food. If He does not put this effect in the food, then we will eat and eat and eat, and still our hunger will not be properly fulfilled. There is a disease in which a person, he drinks lot of water and still feels that I am very thirsty. He drinks jugs and jugs of water, glasses and glasses of water, until he cannot drink any more water. But he feels that I am still thirsty. It means that Allah subhanahu wa ta'ala has taken away the effect of quenching the thirst of a person from water. Similarly, when Allah subhanahu wa ta'ala wants, we take medicine and we become healthy. When He does not want, we take medicine, but still medicine does not work. And the doctors say, we have given the best medicine, but it's not working. So it means that medicine cannot work, the other things cannot work until there is the will of Allah subhanahu wa ta'ala. So this feeling we should try to get in this lesson, that everything is from Allah subhanahu wa ta'ala. فَعَالٌ لِمَا يُرِيدُ. Whatever He wishes, it is done. Nothing can happen without the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Its example is, at our home, we switch on light in the corridor, in the room, in the kitchen.
and we feel that we are switching on these lights. We have lit the house, but the electric company which is providing the electricity, they say no, we are providing electricity to this city and we are giving light to every house. We are also right because in the house we are switching on our buttons, on, off, on, off. And if the companies take away light from their grid station, we cannot put on these lights. So similarly, we feel that we are doing different things. We are the persons who are pushing on the buttons on and off. But it is because of the will of Allah subhanahu wa ta'ala. If Allah subhanahu wa ta'ala wants, we cannot do anything. We cannot even move our hand. We cannot speak. We can take food, but food will not fulfill our hunger. We can drink water, but the water will not quench our thirst. We feel that we are getting the risk from our agriculture, from our business. No, we are getting risk from Allah subhanahu wa ta'ala. These are the apparent asbab. This is sabab. It's like the same that we feel, oh, this person, he was bitten by the snake and he died. No, the snake did not take his life. It's basically the angel of death, Malakul Maut, he took his life. It has been quoted in the books when Allah subhanahu wa ta'ala told Malakul Maut that you have to take the life of every person. So then he said, oh Allah, all the people, they will blame me that I am the worst creation, I take the life of the people. Allah subhanahu wa ta'ala said, no one will be able to take your name. So look at this. Now we read in the newspaper, this person died due to heart attack. This person died due to car accident. This person died due to blood pressure, high blood pressure. This person died due to high sugar. This person died due to breakdown, due to renal failure. So people say that they died due to renal failure, due to heart attack. Basically, it is the angel of death who is taking out the life from the person. But no one blames him. People blame the different diseases. So similarly, we feel that the things they are doing things, the asbab. But basically it is Allah subhanahu wa ta'ala who is putting the effect in the asbab. Its example is just like we have a glass. Now if we have a glass, I can put water in this glass. If I want, I can put milk in the glass. So the glass has water or milk. It is not the effect of this glass. It is the basically owner who has put water or milk inside the glass. Similarly, there are different asbab in this world, and it is Allah subhanahu wa ta'ala who is putting the effect in those asbab. Шейх приводит следующий пример. Когда человек начинает принимать пищу, он думает, что эта еда его насыщает. В реальности это не так. Эффект насыщения дает Аллах Субхану ва Тааля, а еда является всего лишь причиной. Есть такая болезнь, когда человек не может напиться, то есть он пьет воду, много-много пьет воды, но эффект насыщения, то, что его жажда уходит, он этого не достигает. Почему это и происходит? Потому что Аллах Субхану ва Тааля убрал свой эффект, то есть он лишил этого человека эффекта насыщения. Поэтому еда или прием пищи это всего лишь асбаб. Или, например, медицина. Если мы принимаем какое-то лекарство, мы думаем, что это лекарство нас лечит. Но в реальности получается так, что одни люди принимают лекарства и они вылечиваются, а другие люди пьют те же самые лекарства, но эффект выздоровления не происходит. Почему? Потому что Аллах Субхану ва Тааля просто не вкладывает свой амур, свой хукм для того, чтобы выздоровел этот человек. Также шейх приводит пример, например, в комнате у нас есть выключатель, и когда мы включаем свет, то появляется свет. И каждый из нас думает, что это он включил свет. В реальности происходит, есть у нас электростанция, которая подает этот свет в этот выключатель. Человек может говорить, это я включил,
Но электростанция скажет: нет, работники, если мы отключим свет от электростанции, у вас не получится ничего. Таким образом, всем этим миром управляет Аллах Субхану ва Тааля. И ни одно творение Аллаха Субхану ва Тааля не может не произвести ни одно действие, кроме как по воле Аллаха Субхану ва Тааля. Поэтому, чтобы достичь эффект, чтобы на самом деле видеть реальность этого мира, что абсолютно всем управляет Аллах Субхану ва Тааля, это и есть эффект этого таджаляти афалия, когда сердце наполняется этим нуром, у человека появляется абсолютный якин, что всем управляет Аллах Субхану ва Тааля. The person who makes this lesson, then with whole of his heart, he is attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. That Allah subhanahu wa ta'ala is the doer of everything, so I have to be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. Normally what happens? People they miss their salat. Why? That our customer will go and we will not be able to get profit from the shop. So they miss their salat. It's not good. It's bad. We should make our salat and Allah subhanahu wa ta'ala will give more barakat in our rizq. So in this lesson, a person he is more and more attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. Our rizq is not in the earth. Our rizq is in the skies. وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ. And your rizq is in the skies. So if it is in the skies, then Allah subhanahu wa ta'ala gives rizq to the person. So why we should disobey Allah subhanahu wa ta'ala? Why we should take bribe? Why we should steal? Why we should misuse the money of the other people? If Allah subhanahu wa ta'ala will like, He will give our rizq ourselves. So if we will have strong iman, yaqeen on this, we will not commit any sin. So this is a strange lesson of our sabak. Strange lesson of our silsila. Tajalliyat afal. And in this lesson, you are not disappointed when someone says something against you. And you are not angry on that person. Why he said this to me? You feel, he did not say it. Allah made him say these things in front of me. So this person is not angry with me. Basically Allah is angry with me. And if some person he says something of appreciation, so we don't feel that, oh, we are great. No, we say, oh, Allah subhanahu wa ta'ala gave him the tawfiq to say a few words of appreciation. So all the time we are directed towards Allah subhanahu wa ta'ala. So in this lesson we have to get this feeling that everything is being done by Allah subhanahu wa ta'ala. На 11 уроке внимание человека полностью поворачивается к Аллаху Субхану ва Тааля. То есть эффект этого урока, что человек начинает видеть абсолютно все от Аллаха Субхану ва Тааля. По какой причине сегодня человек, который делает какой-то бизнес, он пропускает намаз, или он обманывает других людей, или он пытается получить дополнительную прибыль обманным путем, потому что он думает, что эти люди дают ему риск. В реальности наш риск находится в руках Аллаха Субхану ва Тааля. И как шейх прочитал в аяте, что риск ваш находится на небесах, не на земле. Если у человека будет абсолютный 100% якин, что это Аллах Субхану ва Тааля дает ему риск, то тогда он не будет пропускать намаз, так как этот намаз как раз таки увеличит баракат в его финансах, в его делах. И также шейх упомянул о том, что After this, yes, then I said that if people are happy. После этого шейх упомянул о том, что, допустим, если кто-то нас ругает или кто-то нас хвалит, мы думаем, что это происходит непосредственно от этого человека. То есть
этот человек меня поругал. В реальности это Аллах Субхану ва Тааля, который вложил эти слова в его уста для того, чтобы оказать какой-то воспитательный эффект или по какой-то другой цели. Или, например, человек хвалит вас. Это не человек вас хвалит, это Аллах Субхану ва Тааля положил какие-то положительные чувства в его сердце для того, чтобы эти слова вышли из его уст. То есть таким образом на этом уроке человек начинает понимать, что все абсолютно то, что происходит, это происходит от Аллаха Субхану ва Тааля, и Аллах Субхану ва Тааля управляет абсолютно всем. Следовательно, нет смысла обижаться на творение или гневаться на творение, а есть смысл быть покорным Аллаху Субхану ва Тааля для того, чтобы твоя жизнь была счастливой. So when we will get this firm iman that everything is happening with the will of Allah subhanahu wa ta'ala, then we will be more attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. We will try to make more dua. For example, if we have some problem, we will not blame the people. We will make namaz, 2 rakat, and we will ask Allah subhanahu wa ta'ala, oh Allah, please solve my problem. Allah, I have this difficulty, please, I need your help, so please help me. So a person, he becomes more attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Amir Muawiyah radiallahu ta'ala anhu, he wrote a letter to al-Mu'mineen, Sayyidah Aisha Siddiqa radiallahu ta'ala anha. You are the mother, so I am your son, so please advise me. So al-Mu'mineen, she wrote the answer and she said that, okay, if you will make the people happy, but make Allah subhanahu wa ta'ala not happy, then Allah will change the heart of the people and they will become your enemy. And if you will make Allah subhanahu wa ta'ala happy, where the people will be unhappy, then Allah subhanahu wa ta'ala will change the hearts of the person and these person will become your friend. They will become happy to you. So basically this is the iman which we have to get in this lesson. A firm iman that whatever is happening from Allah subhanahu wa ta'ala. When we have weak iman, something happens, we say this person has got jinn, this person has got some amal, and some person he has just done something, so we are not getting the proposal for our daughter, or our business is not going well. Someone has done something. So this is weak iman. No one has done anything. Everything is happening from Allah subhanahu wa ta'ala. So be attentive towards Allah subhanahu wa ta'ala and whatever you want, get it from Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he taught the Sahaba that if you want to ask anything from Allah subhanahu wa ta'ala, make namaz and make dua, you will get it. For example, if we want to get a visa of Saudi Arabia, so there is an application form. We fill in the application form, give it to them and they stamp the visa. So there is a procedure. To get the visa, there is a procedure. Similarly, to get from Allah subhanahu wa ta'ala the benefits, there is a procedure, and that procedure is called our salat, namaz. So whatever we want to ask from Allah subhanahu wa ta'ala, make namaz and ask from Allah subhanahu wa ta'ala. When we want to go for Hajj, we tell our elder son, you have to run the business and you have to run the family matters and do this and this and this and this and this. Then he says, okay, daddy, where from I will get the money? We gave our bank check to him. This is a check, this is the code. Whenever you want money, go to the machine and then use this card and you will get the money. And then we feel satisfied. Okay, our son has lot of money in the account, so there will be no problem when we go. Similarly, when Rasulullah, he was going from this world to the hereafter, he made sure that my ummah must know how to get benefit from Allah subhanahu wa ta'ala. He taught the ummah. What he taught? He told us that this salat is basically a gold card, is platinum card. Whenever you want to get something from the treasure of Allah subhanahu wa ta'ala, make namaz and ask from Allah subhanahu wa ta'ala and everything will come to you. So this namaz is so beautiful action that it is the way of getting benefit from the treasures of Allah subhanahu wa ta'ala. So this yaqeen we get in this lesson, the 11th lesson.
It's very important. Итак, еще раз шейх объясняет, какой якин получает человек, когда он начинает делать 11-й урок. И приводит следующий пример, что однажды Сайдина Муавия ради Аллаху анху обратился к Сайдине Аише ради Аллаху анха для того, чтобы взять от нее какой-то совет. И она сказала, что если ты ради довольства Аллаха отвернешься от людей, то эти люди, говорит, начнут любить тебя. Но если ты ради довольства людей отвернешься от Аллаха Субхану ва Тааля, то Аллах Субхану ва Тааля повернет сердца этих людей таким образом, что они начнут не любить тебя. То есть этот хадис показывает нам, говорит о том, что все, что происходит, происходит только лишь по приказу Аллаха Субхану ва Тааля. И ни одно творение Аллаха Субхану ва Тааля не способно принести тебе никакой вред и никакую пользу. Дальше шейх объясняет, что каким образом пророк саллаллаху алейхи вассалям обучал сахабов решать свои какие-то проблемы. Он обучал их 2 раката намаза. Через намаз сахабы решали все свои проблемы. То есть, когда у них появлялась какая-то нужда или какая-то проблема, они просто совершали 2 раката намаза, просили Аллаха Субхану ва Тааля, и Аллах решал все их дела. Почему так происходило? Потому что иман сахабов, якин сахабов был 100%. Они понимали, осознавали, что все, что происходит, это только лишь происходит по приказу Аллаха Субхану ва Тааля. И все остальные творения не способны ни причинить пользу, ни навредить никому. И шейх также приводит пример. Например, когда человек собирается в умру или в хадж, он оставляет своего старшего сына для того, чтобы он управлял его бизнесом или семейными делами. Но когда сын скажет, а где я возьму средства для этого? Тогда отец оставляет ему пластиковую карточку, и через банкомат этот ребенок может спокойно снять нужную, необходимую для него сумму денег. Таким же образом, когда Наби саллаллаху алейхи вассалям покидал этот дунья и переселился в ахират, для своей уммы он оставил 2 раката намаза. То есть те 2 раката, через которые любой мусульманин может решать абсолютно все свои проблемы. Эти 2 раката подобны этой карточке, которую оставляет отец своему сыну. Now we will make Khatmat Sharif and Dhikr. Durush Sharif, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. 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 درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باقي أنت الباقي، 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 يا باقي أنت الباقي. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ذو فضل على المؤمنين، والله ذو فضل على المؤمنين،
والله ذو فضل على المؤمنين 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 والله ذو فضل على المؤمنين. درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا. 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 درود شریف. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Make dua please. اللهم وصل وبلغ ثواب ما قرأنا وابذل ما تلونا بعد القبول عنا هدية واسعة منا إلى طبيب قلوبنا وقرة أعيننا وشفيع ذنوبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم إلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. وإلى آل كل وصحب كل رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ثم إلى أرواح الأئمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين. ثم إلى أرواح السادات الصوفية المحققين خصوصا إلى سادات القادرية والنقشبندية والچشتية والسہروردیة والشاذلية والكبرية والمزارية بتفاصيل السلاسة الشريفة من سيد أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه ومن سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه رضي الله تعالى عنه. ثم إلى أرواح شيخنا
ومرشدنا حضرت خواجہ محمد فضل علی قریشی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. ثم إلى روح شيخنا مرشدنا حضرت خواجہ محمد عبد المالک صدیقی رحمۃ اللہ تعالی. ثم إلى روح شيخنا مرشدنا حضرت خواجہ غلام حبیب رحمۃ اللہ تعالی. نور الله مرقده طاب الله ثراه وجعل الجنة الفردوس مثواه. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا من الحاضر والغائبين كافة وعامة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. Make muraqabah for 3 minutes please. Make muraqabah on your latifa qalb. First lesson. Feel that some nur is coming from Allah subhanahu wa ta'ala, entering in my heart, and my heart is saying Allah, Allah, Allah.
اللہ. لا الہ الا اللہ محمد نیک آپ لیجیے. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكر إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا كريم يا غفار يا رحيم يا ودود يا وهاب يا ستار يا ستار يا ستار یا حنان یا منان یا اللہ. یا اللہ اس محفل کو ہم سب کی طرف سے قبول فرما لیجیے. یا اللہ یا ارحم الراحمین. یا اللہ آداب میں جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی یا اللہ اس سے درگزر کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ یا ارحم الراحمین. یا اللہ یہ دوست احباب بہت دور سے اللہ چل کے آئے. یا اللہ ان کا آنا قبول فرما لیجیے. یا اللہ ان کے آنے کی برکت سے یا اللہ حضرت جی کی برکت سے یا اللہ ہم سب کے دلوں کو یا اللہ اپنے نور سے منور فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین. یا اللہ آپ نے تو خود فرمایا ہے کہ فاذکرونی اذکرکم، کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. یا ارحم الراحمین. یا اللہ ہم آپ کے لمحہ محتاج ہیں. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین. یا اللہ ایک ایک لمحے میں یا اللہ ہمیں آپ کی ضرورت ہے. یا اللہ ہمیں ہمیشہ یاد رکھیے. یا ارحم الراحمین آج اس رات یا اللہ اپنے تمام گناہوں سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں. یا اللہ ساری زندگی یا اللہ گناہوں میں گزار دی. یا ارحم الراحمین. یا اللہ آج کی رات اپنے تمام گناہوں سے سچی پکی توبہ کرتے ہیں. یا اللہ درگزر کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ ہم تو کوئی بھی عذر پیش نہیں کرتے، ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یا اللہ اپنی جانوں پہ بہت ظلم کر دیا. یا اللہ اگر آپ نے ہمیں معاف نہ کیا، یا اللہ ہماری غلطیوں سے درگزر نہ فرمایا تو ہمارا بڑا نقصان ہو جائے گا. یا اللہ درگزر کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ رحمتوں کے فیصلے فرما دیجیے. یا اللہ یا ارحم الراحمین مبارک محفلوں کی برکت سے یا اللہ ہمارے دلوں کو یا اللہ ہمارے دلوں کو نور سے منور فرما دیجیے. یا اللہ خیر کے فیصلے فرما دیجیے، رحمتوں کے فیصلے فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے اولاد کی ایمان کی حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ اس شر و فتنے کے دور میں یا اللہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت نہیں کر سکتے. یا اللہ آپ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ اس سے بڑی دولت تو آپ نے کوئی بھی نہیں دی. یا اللہ کی ایک نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ سب سے بڑھ کر ایمان کی دولت کا شکر ادا کرتے ہیں. یا اللہ آپ کا تو وعدہ ہے لئن شکرتم لأزیدنکم، کہ تم شکر کرو کہ میں بڑھاؤں گا. یا اللہ ہمارے ایمان کی ہماری اولاد کی ایمان کی حفاظت فرما لیجیے. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین. یا اللہ یا ارحم الراحمین یہ سارے لوگ مسافر ہیں. یا اللہ ان دعاؤں پہ آمین کہہ رہے ہیں. یا اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. یا اللہ نے یہ تو نہیں کہا کہ اللہ کے فاسق ہو یا پھر وہ دیندار ہو. یا اللہ بے شک یا اللہ فسق و فجور میں یا اللہ ہم پڑے ہوئے ہیں، لیکن یا ارحم الراحمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجیے. یا اللہ اس شر و فتنے کے دور میں
یا اللہ ہر شر سے یا اللہ محفوظ فرما لیجیے. یا اللہ دین پہ چلنا یا اللہ ایسا لگتا ہے جیسے کوئی جرم کر دیا. یا ارحم الراحمین یا اللہ آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یا اللہ حدیث پاک یاد آتی ہے کہ اسلام غریب شروع ہوا تھا اور ایک وقت آئے گا کہ وہ غریب ہو جائے گا، لیکن انہوں نے دعا دی تھی کہ فطوبى للغرباء، کہ غرباء کو مبارکباد ہو. یا اللہ یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اللہ دین پہ چلنے کی توفیق عطا فرما دیجیے. یا اللہ حفاظت میں لے لیجیے. اللہ اپنی کو برکت نصیب فرما دیجیے. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اللہ ہم سب کو اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما دیجیے. یا اللہ ہمیں پوری اچھی طرح پتہ ہے کہ ہم کسی بھی قابل نہیں ہیں، لیکن یا اللہ ہم کو یہ بھی پتہ ہے کہ آپ کے یہاں قابلیت نہیں چلتی، قبولیت چلتی ہے. یا اللہ ہم سب کو قبول فرما لیجیے. اللہ اپنی حفاظت میں رہ کے قبول فرما لیجیے. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اللہ دین کی خدمت کے لیے جو بھی اسباب چاہیے اللہ غیب کے خزانوں سے ان اسباب یا اللہ اسباب مہیا فرما دیجیے. حسرتوں کے ساتھ، برکتوں کے ساتھ، رحمتوں کے ساتھ، خیر کے ساتھ یا اللہ اسباب مہیا فرما دیجیے. یا اللہ جس نے دعا کے لیے کہا یا اللہ ان کی دعاؤں کو آپ جانتے ہیں. یا اللہ ان کی حاجتوں کو غیب کے خزانوں سے عافیت رحمتوں کے ساتھ پورا فرما دیجیے. یا اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجیے. یا اللہ جو روحانی جسمانی طور پہ بیمار ان کو یا اللہ صحت کام میں عاجلہ عطا فرما دیجیے. یا اللہ یا ارحم الراحمین یا اللہ دارس عربیہ کی حفاظت فرما لیجیے. یا اللہ دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما لیجیے. یا اللہ تمام خانقاہیں جہاں پہ مشائخ اللہ سکھاتے ہیں یا اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما لیجیے. یا اللہ ہمارے تینوں حرم کی حفاظت فرما لیجیے. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اللہ ہر لمحے اپنی رضا عطا فرمائیے. خاص طور پہ یا اللہ موت سے پہلے اپنی کامل رضا عطا فرما دیجیے. یا اللہ کلمے کی موت عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہماری قبر کو نور سے منور فرما دیجیے. یا اللہ ہمارے اس قبر کے سوالوں کو آسان فرما دیجیے. جنت الفردوس کے باغوں میں سے باغ بنا دیجیے. یا اللہ قیامت کے دن اس حال میں کھڑا فرمائیے کہ آپ ہم سے راضی ہوں. ہمارا نام اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرما دیجیے. یا اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر ان کی شفاعت عطا فرما دیجیے. بغیر حساب کتاب کے ان کے قدموں میں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیجیے. سب سے بڑھ کر یا اللہ اپنا دیدار بے حجاب عطا فرما دیجیے. یا اللہ مانگنا نہیں آتا، یا اللہ بن مانگے عطا فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. دعا نماز کی تیاری کر لیں. ایک جماعت کر لیں ابھی جنہوں نے وضو کرنا ہے وہ مسئلہ بچھائیں عشاء کی نماز صفی بنا لیں. طرف آگے کسی جگہ ہے کافی ساتھی نے وضو کرنا ہے وہ وضو کے لیے
الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.